Открой окно, пусть громче дождь стучит, и в дом бежит поющих капель рать. Пусть ветер, точно старый пес, ворчит, под дождь мне вдохновение писать. У каждой капли свой коронный звук, у каждой тучи есть характер свой. Пусть дождь стучит, его волшебный стук мне скажет в 100-й раз, что я живой. Стих «Открой окно, пусть громче дождь стучит». Автор Вадим Бакулин.